В Каннах мы пришли на море. Сейчас мы будем плавать. Иди скорее, дай руку. Дай руку. Смотри сюда. Молодец. Ой. Вот она. Вот. Иди. Ой. Почему? Это не так, это заново. Раз, два. Как тебе? Понравилось. Хорошо было? Да. Только устала? Нет. Мы сейчас куда идем? Мы идем, где Каннский фестиваль проводят. Куда идем? Мы здесь когда-то первый раз видели, татуировку сделали. Знаешь, на месяц сделали. Ага. Да, 6 евро стоит, да. 10 минут, чтобы играть. Кто-то должен с ним подняться туда. Ты поднимешься с ним? Я тоже могу. Привет. Браво. Там красная дорожка, да, ковровая? И там модели, актеры. Да. Вот там это. А? Да. Да, вот.
Пошли. Смотри, что делать дядя. Толпать решит, что погнали. Что такое? Написано. А ну, видишь? Вот что написано. Туда с этого есть. Где кишага отпечатки есть. Вот Жан-Поль Бельмондо. Это просто город здесь показать тебе. Это казино тут. Пошли, пошли, пошли. Казино это. Подожди, сфоткаемся тоже. Мы идем к обозрению. Написано нам. Да, и посмотреть весь город, да? Да. Мы идем еще куда-то. Да. Вот туда, да? Папа! О, привет! Кто хотите? Пойдите вы, пойдите. Смотри, какие ко-ко-ко-ко-ко. Вот. Такие огромные.
Ка-ка-ка-ка. Иди. Нельзя трогать. Вот так встань. Нет, туда нельзя. Нет, Найн. Пошли туда. А, вот. Да, возьми, пойдем, пошли. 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 Иди. А? Пойдем, потом. Поставь. Вот сюда поставь. Вон туда поставь, дядя, деньги. Не, это мужчина. Он деньги собирает. Вот от него это... Он играет и деньги ему закидывает. Туда. Вот там большой, смотри. Вот. Какая красивая. Ora magari abbiamo visto А, смотри. Папа, смотри. Папа, стреляем. Пошли. Бобо. Пошли, Бобо. Мы пришли на пляж, я вам покажу. Я купила вот такой браслет, это как браслет с Пандоры. Еще выбрал бежевыми камушками. А ну какой? Не видно, что ли? Это как из Пандоры. Вот такой большой? Вы надену, вам покажу. Оба остальные. Папа. Знаете, что делаете? Копаешь? Да. Да? А ему купили надувную лягу. На, Бобо. И Спайдермен, да? Это браслет как Пандора, тут такая бабочка, такой камушек. Бобо, на. Вот такие, вот такой, типа часов. Вот такой камень с мрамором и бежевый. И такой обычный камушек. Такое сделали африканские картинки. Ты выбирай,